Всем привет! Сегодня делаю распаковку новой камеры. Смотрел интернет, нигде особо на русских порталах не мог увидеть распаковку этой камеры, не мог увидеть вообще толком ничего про нее. Поэтому делаю то, что могу. Вот такая вот камера у нас. Fujifilm XP130 Find X. Взял эту камеру себе, так как я собираюсь ехать сейчас в небольшой отпуск. Море, песок, скажем так. И для этого, вместо того, чтобы не использовать везде свою Canon G7X, решил взять вот эту, так как хорошие отзывы почитал про нее. Хорошее качество съемки под водой и одна из немногих камер за ту цену, за которую я ее взял, скажем так, средняя ценовая категория, дешевле 200 баксов, у которой хорошая стабилизация во время видео. Посмотрим, что у нас тут входит. Такая шелуха. User Guide. Плюс еще этой камеры в том, что у меня уже была одна такая камера, похожая. Сейчас я ее принесу. Где-то, наверное, году... наверное, 2012. Где-то так. В принципе, камера была хорошая для своего времени, для подводной съемки тоже. Все было хорошее, скажем так, все меня в ней устраивало. Но она уже немножко устарела, она уже пошарпанная. И видео, у нее нет стабилизации у этой камеры. То есть видео довольно-таки, скажем так, нужно быть очень-очень аккуратным, когда снимаете видео, допустим, круговые или движения какие-то. Она не очень хорошо в плане стабилизации. А так, в принципе, по функционалу, я думаю, новая будет точно такая же, как и эта. Но эта камера прослужила мне долго верой и правдой. Но пришло время ее менять. И остановился я, опять же, на такой же Fujifilm. Потому что, я уже привык к этой камере, я ее знаю. Поэтому думаю, что далеко ходить. Возьму то, что знаю, плюс цена устраивала, у нас сейчас скидки, и по скидкам она вышла очень хорошо мне. Практически полцены, грубо говоря. Еще одна проблема с вот этой камерой, так как она 2012 года, то есть, сами понимаете, снимки на ней 2012 года. То есть максимальное разрешение у нее было 720p, и снимки получались такие посредственные. То есть, попробую потом, может быть, добавлю в видео сюда куда-нибудь снимки, может, где-нибудь тут, или не знаю, как там делать, короче, где-нибудь добавлю эти снимки. Как-то так. Давайте открывать новую. Потом посмотрим их по размеру, сравним со старой. Здесь у нас User Guide. О боже, диск. Я вообще не знаю еще, кто-то пользуется этим или нет. Ужас какой. Зачем CD? Какое-то программное обеспечение еще. Здесь у нас как первое включение камеры, поэтапно, аккуратно. И на другой стороне тоже такая уж шелопонь. Окей. Здесь у нас информация о том, что у нас камера водозащитная. До 20 метров, по-моему, погружения. Насколько, если я не ошибаюсь. По-моему, да, до 20 метров погружения. И вот она, наша прелестница, наша героиня.
Давайте начнем сначала с этого. О, европейская вилка у нас. Это уже хорошо. Кстати, насколько я помню, эту камеру можно заряжать напрямую через USB. Но я не уверен. Ну, насколько я помню, я читал одно ревью к этой камере, и там, по-моему, можно ее заряжать через USB, что, в принципе, очень удобно, потому что так как если я куда-то езжу, я использую, как правило, с собой 2 камеры, 3 камеры, плюс штативы и так далее. Это получается такая сумка. И если еще к каждой камере брать зарядное устройство, то это... Ой. А если можно заряжать напрямую от USB, то это вообще супер. Так. Кстати, да. Вот оно. Ее можно заряжать напрямую от USB. Все. Сразу же. Бля. Блин. Это вырежу. Так, давайте сразу же воткнем. Втыкается очень легко. Высовывается также. Вот такое вот маленькое зарядное устройство. Очень удобно, если вы с собой куда-то берете. Просто разобрали и все. Так, дальше у нас идет кабель. Кабель у нас микро USB. Отличненько. И батареечка. Батареечка у нас NP45S. По-моему, кстати, батарейка точно такая же, как и здесь. Что? Не знаю. Но по идее похоже очень. Но вот эта батарейка, она держит подольше, чем вот эта вот. У нас я точно это знаю. И давайте же достанем наконец-таки нашу камеру. Что-то такое вот, что никто ее не вскрывал. О! Ух! Камера такая, честно скажу, по сравнению вот с этой, это, конечно, такая более массивная. Ну, даже видно, да? Разница. То есть старая и новая. Вообще малышка такая вот эта вот по сравнению с этой. Я думал, на самом деле, они будут одного размера. Ну, слушайте, по тактильным ощущениям довольно-таки приятная. Здесь у нас такой глянцевый пластик. На ней никаких, конечно... Вот здесь вот у нас немножко, кажется, резиновая прокладка идет под палец. Ну, так же, как и тут, вы видите, тоже здесь такие резиновые. И... Так, в принципе... Скажем так, старая модель, она немножко посимпатичнее в плане того, что здесь такой аккуратный блестящий пластик, то есть все как-то так сделано более, скажем так, как бы это назвать-то, более привлекательно, да? Вот это же выглядит, честно, вот здесь вот выглядит как дешевый пластик китайский, в китайских каких-то автомобилях и так далее. То есть такая просто обычная простецкая, ну, в принципе, с другой стороны, ничего не надо, да? Это простецкая камера для того, чтобы реально она служила всеми правдами и неправдами, чтобы ее можно было... Так, уберем коробку нафиг. Чтобы ее можно было везде и ронять. Ну, конечно, если вот ее уроните, вот это все сразу же обшарпается. Это никакой не софт-тач, это ничего, это все обцарапается просто мгновенно. При первом же падении. Все, вот это вот будет в какашку. Ну что ж, давайте откроем, посмотрим. Откроется она, по-моему, вот так вот. Да. Откроется она еще при нажатой кнопке.
не очень все это удобно. Заряжается она здесь. Здесь зарядное устройство. Тут же есть выход HDMI. Сейчас я вставлю карточку. Закрывается это все дело гораздо проще, чем открывается, потому что когда вы открываете, вам нужно одновременно нажать на вот эту вот маленькую кнопочку и поворачивать колесико. Это приблизительно выглядит как-то вот так вот, да? И то есть это не совсем как бы удобно, но закрывается простенько. Так, что еще у нас? Минимум кнопок. Первое включение. Ой, такой же дурацкий звук, как на предыдущей версии. Сейчас я включу и вернусь. Итак, я вернулся. Настроил с горем пополам, вообще настроил это соединение по Bluetooth для управления камерой с телефона. В принципе, что я могу сказать? Я вот думаю, единственное, что не знаю, насколько будет жрать, не жрать батарейку Bluetooth. Но пока что, в принципе, все выглядит неплохо. Дисплей у нее не тактильный. Выглядит... Экранчик у него, по-моему, LCD. Выглядит, конечно, так видно немножко сепию на экране, но с другой стороны, в принципе, мне эта камера нужна чисто для путешествий, для подводной съемки, для съемки, скажем так, в местах, где, опять же, вода, песок, грязь, то есть такое что-то, более такой экстремальной съемки, и все. То есть, как бы, и все основные блоги, видео я буду снимать на свою джишку. А это так. То есть вторая чисто замена вот этой вот старушки. Хотя эта камера тоже всеми правдами и неправдами работает как бы идеально. Но уже она старая, она реально старая. Опять же, видите размеры. Конечно, это была немножко поудобнее. Маленькая, компактненькая. Это, конечно, такая уже. Но здесь, опять же, здесь Wi-Fi, Bluetooth. Чего там только нету в этой камере. Экранчик, опять же, побольше. И здесь такое ощущение есть в этом экране, что он как бы немножко такой утопленный внутрь. Такой 3D эффект создается. Меню. Хорошее четкое изображение. То есть все прекрасно, все красиво. Меню, по-моему, даже красивее, чем качество изображения. Ставим 16:9. Я не понимаю вот этот medium, large. Угу. Качество изображения у нас normal fine. Цвет.
Тут очень много функций в этой камере, что можно прям редактировать видео непосредственно на камере. То есть это все было здесь тоже. Есть функция непрерывной съемки до 5... Ой, не помню, до скольки кадров она снимает. Не буду врать. Есть очень классная функция движущийся объект. То есть, грубо говоря, до 5 секунд мы снимаем какую-то композицию, где находятся какие-то движущие объекты. И потом можно выбрать из всех этих движущих объектов, можно выбрать только один. Допустим, у вас двое детей, вот там видео было, двое детей качаются на качелях, да, до 5 секунд снимаем видео, потом редактируем и делаем, что только один на всей этой фото... Получается у нас как такая фотография застывшая с одним ребенком, качающимся на качелях, и все. То есть кайфовый эффект, то есть если есть где его применить, есть где... Можно довольно-таки хорошо поиграться с этими эффектами. А так, в принципе... Вот так вот, как-то так. Попробую сделать фотографии. Попробую поснимать. Добавлю это в видео. Full HD 60 кадров в секунду. Режим замедленной съемки 60. Электронный уровень. Включить. Распознавание лиц, глаз. Угу. Хорошо. Посмотрим сейчас. Это как-то странно уровень в ней сделан. Я сначала... Появилась такая зеленая полоска, короче, на экране. Я сначала подумал, что у меня что-то не то с экраном. Всем спасибо за просмотр. Такая вот камера. Такое вот видео. Всем спасибо. Пока.